Добрый день всем голубятникам, голубеводам. Он открыл, ветер сильный, ураган какой-то. Ураган задавливает туда до Сашки Абрамова. Подавила по улице. Сейчас. Шуганем. Ветер сильный. Банда он рвется на домой. Банда вот она. Вон они все. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук пруд. Тут есть такие, что первый раз, третий день на улице, бокатенький Дмитриевича. Уже там. Задавливает сильный. А он банда прет. Ветер понижает, опускается, нагребает вот. Вот они уже над домом почти. Вот они. Сильный ветер, сильный, я скажу. Сильный. Для тренировочки пойдет. Белый молодой, первый раз он включился. Вот они над домом рыбанули. Рыба наперед что-то, ветер унизился. Ветер слабее стал наперед. Оля! Тройка цепанулась, тройка там. Да, что тут за белое, я даже не знаю, вверху. Вот так вот летает, набрали. Задавливают. Набрали. Белая там где-то над Сашкой слаживается. Вот они. Ветер притих сразу в гору, нагребли быстро. И срывается домой. Кого-то подзажало. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Уля. Вот они. Вот полеты начались. Что за белые, не могу понять, даже там вверху. Да, всем пока, будем выгонять с чердака, боятся выходить.